Лидия Григорьевна Быкова, Чувашка. Родилась в 1939 году. Переехала в Крым вместе с семьей в 1950 году. Всю свою жизнь занималась декоративными растениями. И несмотря на преклонный возраст, продолжает работать и сегодня. Отец Чуваш и мама Чувашка. Коренные Чуваши, да. Я росла всего. Мы в 1950 году переехали в Крым. Uh -huh. Сослужились, ну, вместе, что служили мой папа. Вот, вот он. Uh -huh. Это папа папа или мой. А, Это ага. папа. Uh -huh. С другом они вместе, значит, воевали. И потом он был крымский от Жанкойского района. Uh -huh. И они очень дружили. Они начали переписываться. И он приглашает папу сюда, в Крым. Говорит, давай приезжай. Он знал, очень любил, значит, был очень грамотным. Хотя он учился на юриста, но он очень любил землю. А тот знал друг а у него отец тоже был какой-то там то ли из колхоза но ну, в общем им нужны были такие вот люди как мой папа и вот он уговаривает его переехать сюда э, в Крым угу. и вот папа мой соглашается с мамой согласовали мы то были с братом еще совсем маленькие село такое одна улица была угу. вот в школу мы ходили школы не было в школу мы ходили медведевка так называлась это это вы сейчас про Крым уже рассказывали? Про Крым, mm -hmm. да, про Крым, потому что я там больше ничего и не помню. Там в школу не ходили до девяти лет? Ходила, во второй класс я ходила там. Ч... На Чувашском? На Чувашском, ага. Школа обучения на Школ... Чувашском? На да? Чувашском. Ну, вы знаете, вот когда мы сюда переехали, папа с мамой старались, чтобы нам легче было учиться. Это... Они старались с нами разговаривать по-русски. Мамина сестра старшая приехала восстанавливать Севастополь. У нее муж умер, ой, погиб на, на фронте, и дочка умерла. И она решила приехать сюда, вот, от горя, чтобы подальше там слезы, вот это все. И она приехала сюда, и я приехала сюда. Из Москвы. Или Из Москвы я туда домой, вы в а потом... нет, Нет, нет. А, да, просто... В гости да, и, назад. Да, и гости и назад. В общем, это интересная история, мы два раза, ну это дальше скажу, значит, и приехали, ходили сюда, был же город, город закрытый, запретная зона, Севастополь Севастополь был закрытый да, Севастополь. тогда, да, и меня взяли, вот она стоит, вот это вот мамина сестра, mm -hmm. вот она, я к ней приехала, это мой брат, это я, это уже, это уже 60-й год, это, это уже 60-й, да? ну да, 19, я считаю, считаю, с 40 -го года. Если угу. по месяцам, то. Ну да. Ага. Вот. И в зелентрест устроилась. Ну где взяли? Я же без образования, без ничего, рабочий в зелентрест пошла. Угу. И вот мы, значит, это работала я, копала землю, сеяла траву, сажала цветы. И вот один раз, значит, делали мы памятник ой портрет Ленина из цветов из ковровых угу. тут у меня только начало работы тут есть и это Но у вас Ох... в Севастополе это и сейчас присутствует да. всякие цифры цвета да да вот мы с мужем мой муж был начальник зелен а я прорабом проработала всю жизнь вот так это и Портрет Ленина. Портрет Ленина. У него не умеют, а это же рабочие сажали, и я же среди них, значит, mm -hmm. нос не получается у Ленина. А у меня уже аж, а я же самая молоденькая, что мне там было, двадцати еще не было. Вот. И я mm -hmm. говорю, Тамара можно я попробую Ленину нос сделать? Из цветов. Там ковровые вот такие вот. Никому плохого не делала в жизни. Старалась, я была жена начальника. Я никогда ни с кем не... Не ссорилась, как это мне ж стыдно было.